У главы государства состоялась большая международная встреча. Владимир Путин принял в своей сочинской резиденции Ангелу Меркель. Среди европейских лидеров канцлер Германии первая, кто приехал в Россию после инаугурации президента. Но диалог вышел далеко за рамки двусторонней повестки. Сирия, украинский кризис и беспрецедентные нападки Киева на журналистов. А еще поведение США, которые, не спросив европейских партнеров, вышли из иранской ядерной сделки, а теперь грозят торговой войной. Все подробности узнаем у нашего корреспондента Антона Верницкого. Он на прямой связи из Сочи. Антон, как прошла встреча лидеров? Знаете, скажу, что переговоры только что завершились. Буквально 2 минуты назад кортеж канцлера Германии уехал в аэропорт. В последний раз Ангела Меркель приезжала в Россию год назад. И тогда здоровалась по-русски только с Владимиром Путиным. Но на этот раз пообщалась также на русском. Еще и с Дмитрием Медведевым, который как раз выходил от президента, которому представил пофамильный список нового правительства. Правительство только что президент сформировал окончательно. Все, дееспособно, можно работать. Так что мы ждем контакта. Счастливого пути. Спасибо. Поводов приехать в Россию Меркель сегодня было предостаточно. Буксующие Минские соглашения по Украине, выход США из ядерной сделки с Ираном. Все это ставит в неудобное положение, в том числе и Германию, как одну из стран, участвующих в этих соглашениях. А тут еще и сообщение в американской прессе о практически шантаже Германии американским президентом. Касается это строительства России газопровода «Северный поток-2» по дну Балтийского моря. Как написала Wall Street Journal, Трамп попросил Меркель отказаться от поддержки «Северного потока-2». В обмен на это США начнут переговоры по новому торговому соглашению с Евросоюзом. Без этого соглашения Европа уже с 1 июня столкнется с заградительными пошлинами США на импорт стали и алюминия. Так вот, о «Северном потоке-2» сегодня говорили. Мы всегда относились к этому проекту как исключительно экономическому, как к проекту, которым всегда изначально занимались хозяйствующие субъекты и всегда выводили это за рамки любых политических процессов. Хотел бы сказать также о том, что после запуска «Северного потока-2» не предполагается приостановка транзита российского газа через Украину. Поставки будут продолжены, если они окажутся экономически обоснованными и целесообразными для участников экономической деятельности. Со стороны Германии мы убеждены, что и после строительства «Северного потока-2» роль Украины как транзитной страны должна сохраниться. Это имеет стратегическое значение, и Германия готова сыграть свою роль и оказать содействие. Надо подумать над гарантиями для Украины в том числе. Тема Украины, естественно, также была. И Меркель и Путин считают, что альтернативы нормандскому формату не существует. И переговоры на эту тему должны быть обязательно продолжены. Мы считаем его важным инструментом урегулирования ситуации на юго-востоке Украины. И Россия готова работать в этом формате. Более того, мы считаем его очень важным. И на сегодняшний день, во всяком случае на сегодняшний день, замены ему нет. Мы конкретную дату не обсуждали, но говорили о такой возможности. Встреча на высшем уровне, она всегда должна быть предварительно хорошо подготовлена, проработана. Наши коллеги работают над этим, и помощники с обеих сторон, и Министерство иностранных дел. Минские соглашения существуют, и Минские соглашения – это единственная основа, на которой мы можем вести свою работу по украинскому урегулированию. Ночью были серьезные нарушения режима прекращения огня. Поэтому мысль о миссии ООН нам нужно продолжать думать. Мы согласовываем свои действия. Министры иностранных дел должны здесь и дальше работать. И это был бы успех в плане стабилизации положения, для того, чтобы проводились какие-то политические шаги. И еще наши коллеги на пресс-конференции попросили канцлера Германии, который имеет влияние на власти Украины, посодействовать в судьбе журналиста Кирилла Вышинского, арестованного в Киеве. Ему грозит 15 лет лишения свободы якобы за измену родине. Меркель сказала, что обязательно переговорит с руководством Украины. Я планирую обсудить этот случай с президентом Украины. У нас тоже вызывает озабоченность то, что арестовываются российские журналисты. Это вообще беспрецедентная вещь. Человеку пытаются предъявить обвинения в государственной измене за то, что он делал публично и исполнял свои профессиональные обязанности. Это я такого давно не видел, такого давно не припомню.
Что касается выхода США из ядерной сделки с Ираном, Меркель прекрасно понимает, что это ни в коем случае не улучшит ситуацию, но может сильно испортить жизнь немецким компаниям, сотрудничающим с этой страной. Именно поэтому Еврокомиссия уже аннулировала на территории ЕС действия санкций США против Ирана. Германия, Великобритания, Франция и все наши коллеги в Европейском Союзе поддерживают это соглашение с Ираном. И в дальнейшем мы будем его придерживаться. Возможно, оно несовершенно, но оно лучше, чем ничего. Поэтому нужно продолжать переговоры с Ираном. Спросили у Владимира Путина и о так называемом деле Скрипаля, который, как заявили сегодня английские власти, выписан из В больницы. свою очередь, в Германии я думаю, что если бы, как утверждали наши британские коллеги, было использовано какое-то боевое отравляющее вещество, то этот человек погиб бы на месте. Боевое отравляющее вещество настолько сильное, что человек погибает мгновенно или в течение нескольких секунд, он может быть несколько минут. Слава богу, он поправился, вышел из больницы, выписался, и надеюсь, он будет здоров, и жив и здоров и невредим. Что касается расследования, то мы со своей стороны неоднократно предлагали британским партнерам оказать всю необходимую помощь в расследовании и просили нас допустить к этому расследованию с их стороны. Никакой ответной реакции пока нет. Наши предложения остаются открытыми. Все это было сказано на сегодняшней пресс-конференции. Она не была итоговой. Дело в том, что сразу после нее переговоры продолжились. И вот завершились они буквально перед началом нашего выпуска. Так что касается переговоров с Ангелой Меркель, они завершились полностью сегодня в Сочи. Да, спасибо, Антон. На прямой связи был наш корреспондент Антон Верницкий о переговорах в Сочи Владимира Путина и Ангелы Меркель.